Доброго всем! Сегодня у нас в работе сразу 5 головок от Infiniti FX50, под которой был специально сделан печально известный 5-литровый V-образный двигатель VK50VE без гидрокомпенсаторов с системой VVL, о работе которой я уже как-то рассказывал и показывал в одном из предыдущих роликов. Кому интересно, смотрите этот ролик на канале. Конечно, ремонт проблемы этих голов я покажу только на одной из них. Страдает данный двигатель тем, что в левой голове в седьмом цилиндре, в последнем, к слову говоря, в этом двигателе счет цилиндров идет немного по-другому, не в ряд. В свечном колодце, точнее в резьбе свечи, образуются трещины. Там самое тонкое место уголов. Причем дефект проявляется не на самых больших пробегах. Например, со слов клиента из Пскова, машина пробежала что-то около 152 тысяч километров. Другие называли мне цифры 120, 130, то есть совсем ничего. По наблюдениям владельцев авто, купить новую головку взамен лопнувшей не имеет смысла. Через некоторое время проблема в этом же цилиндре вновь появляется. Итак, приступаю к работе. Сперва посмотрю своими глазами на проблему и нет ли там еще каких-то сюрпризов. Опрессовка показала ту самую проблему. Головка дует по шахте свечной резьбы. Далее каждая головка проходит через руки расточника, координатно-расточного станка Виталия. Он на всякий случай всегда делает контрольные промеры. Из нашей практики приходится сталкиваться с разными сюрпризами, поэтому всегда перестраховываемся, несмотря на то, что головки одинаковые. Плюс расточнику необходимо сделать сразу же предварительную расточку под запрессовку в проблемное место болванки. К сожалению, в этом случае приходится вырезать полностью свечной колодец и вваривать в ГБЦ болванку, которую необходимо затем растачивать, восстанавливая геометрию элементов головки. Работы очень много, работа хлопотная и отнимает массу времени. Виталий смотрит диаметры, их в колодце 2. Глубина верхнего диаметра 85, верхний диаметр 21 мм, нижний диаметр 19 мм. Кстати говоря, здесь особая точность не нужна. Дальше расточник выставляет головку по уровням, крепит, берет координаты. Ставит в патрон сферу 19,5, растачивает колодец. Растачивать мы будем где-то миллиметра 3, то есть по 1,5 мм на сторону под болванку. Далее он берет сферу диаметром 23 мм. В конце делает расточку уже резцом. Опускается на 104 мм. Общая глубина колодца с двумя диаметрами 90,5 мм. Внизу остается оборванное опорное кольцо. Чтобы оно не мешало дальнейшей работе, Виталий вытягивает его. Остается пройти около 5 десяток. Расточник добавляет 3 десятки на резец и режет колодец. Оставил 2 десятки на чистовой проход. После окончания расточки Виталий измеряет полученный размер. Диаметр вышел 24,81 мм, но глубина составила 105 мм. Расточник набрасывает простенький эскиз для изготовления болванки. Отправляет его токарю. Пока токарь будет выполнять свою работу, расточник завершит свою, делая последний штрих фаску под сварочный валик. Посмотрим, что получилось с обратной стороны. Как видим, там видна уже рубашка охлаждения, та самая рубашка, которая очень близко находится к колодцу. Даже с учетом срезанного металла по 1,5 мм на сторону, видно, насколько это место тонкое. Теперь нужно удалить эти седла и разрезать посадочные места, чтобы болванку можно было привязать к телу головки. Привязывать болванку будем с обеих сторон. Тем временем токарь и также Виталий вытачивает нам болванку.
Болванка готова, и далее вступает в работу сварщик Андрей. Чтобы разобрать место сварки, ему требуется удалить седла. Для простоты и удобства Андрей делает надрезы болгаркой, тем самым давая слабину на седлах. Ну и при помощи такого вот переделанного загнутого зубила извлекает седла из головки. Обязательно перед разделкой удалить растворителем возможную грязь. Вот теперь головка отправляется на фрезу. Фрезеровщик Сергей крепит головку на станке и приступает к разборке места под заварку. Во время работы сварщик координирует работу фрезеровщика. Вот с этим стаканом сначала, стаканом надо сказать. Тебе тело надо потолще, чтобы было, Ну да? то уже я подберу там. Скажите, вы видели, как Паниковский ходит на усям? Привет, дорогие друзья. Ну, по поводу того, как вы видели, как ее разрезали на фрезерном станке, все это дело мы показывали. Значит, сейчас я предварительно провел подготовку, зачистил края. Вот буквально только что мне передали болванку, которая здесь будет стоять. Она сюда вставляется, эта болваночка, и эта болваночка потом будет обваливаться. И в ней потом изначально будут нарезаться резьба, отверстия, все дела проведены. Значит, цилиндры вы видите, как разрезаны. Значит, давайте сейчас будем устанавливать эту болванку. Вот сейчас, смотрите, что у нас получается. Значит, мы болванку эту вставили. Сейчас мы должны будем эту болванку прихватить к тому стакану, в который она установлена в свечном канале. Вот этот, вот тут обварим. Это, скорее всего, будет первый этап сварки наш. Значит, вторым этапом сварки будет это прихватить именно всю эту болванку со стаканом к коллекторным стенкам. Все 4 цилиндра. После этого мы ее прессуем, проверим целостность. И если она будет цела, если она будет жива, значит дальше мы заливаем все это дело, заплавляем. И дальше она идет в работу. Значит, сейчас я ее установил. Значит, давайте мы ставим ее на подогрев. Как головка подогреется, и будем варить ее. Ну вот голова наша погрелась, все готово. Сейчас достаем, будем варить.
Я предварительно попросил токаря изготовить вот такие вот цацки. Я накрываю им втулки направляющие, для того, чтобы не повредить в момент сварки. Потому как я не знаю, втулки будут меняться или нет, но мы их накроем для того, чтобы сохранить их. Ну вот, дорогие друзья, значит, мы первый этап выполнили, мы приварили вот эту болванку к стакану свечному и закрыли водяную рубашку, пломбу. Значит, вот то, что я обклепал ее, ну это я делаю для своей перестраховки. Ну, считаю, что усадка материала происходит все равно и гарантировать на 100% нельзя, но хотелось бы, чтобы это помогло. Значит, металл мы обсадили. Сейчас она остывает в печи. Остывает она до завтра. Сегодня уже вторая половина дня. Она остывает до завтра. Завтра мы ее холодную прессуем. И по результатам опрессовки будут наши дальнейшие действия. Если она все цело, рубашка вся цела, проблем нигде никаких нет, мы производим наполнение шва. Ну, а если, конечно, не дай бог, значит будем, в общем, будем решать проблемы по мере их поступления. Головку опрессовали, вы видели момент опрессовки, пока живая. На данный момент она, первый этап мы прошли, она еще живая. Сейчас я произвожу так, почищу, там подзащищаю все, потому как она сутки в печке совалась, в воду ее опускали. Сейчас мы ее почистим и заново будем варить, полностью наполнять шов. Головку почистили, привели в порядок. Сейчас ложим, она греется. И будем варить ее.
Вот, друзья, вы видели всю стандартную процедуру работы с этой головкой. Значит, все мы выполнили работу. Значит, сейчас все то, как у нас обычно. Ложим в печечку, она остывает, и завтра ее прессуем. Если она покажет, что она живая, значит, мы ее победили. Будьте здоровы! И вновь на следующий день головка уходит на отпрессовку, и вновь проблемы мы не наблюдаем. Теперь в работу включается вновь наш старый знакомый расточник Виталий. Работки ему на пару смен. Виталий начинает расточку со свечного колодца, ну а уже затем перейдет на другую сторону и расточит посадочные места под седла клапана. Расточник крепит ГБЦ на станке, в первую очередь выравнивает фрезой плоскость, удаляя излишки сварки. Далее выставляет координаты колодца и приступает к предварительному высверливанию шахты с сверлом диаметром 17 мм. Напомню, что там у нас будет 3 диаметра: 12, 19 и 21. Далее на свою глубину высверливает сверлом 19 мм, точнее сверлом, переточенным под типа фрезу. Ну и окончательная сверловка, также переточенным сверлом 20 мм. Естественно, первое сверление сверлили до уровня плоскости прилегания свечи. Вот такая шахта получилась. Далее нам нужно сделать отверстие под резьбу свечи. Для предварительного сверления возьмем сверло 9 мм. Ну а далее сверло 10,8 мм. Теперь сверлим 21 мм, выводим диаметр колодца до своего размера. С этой стороны из проточек остается только фаска на колодце. Фаску Виталий делает резцом 45 градусов. Ну и завершающая нарезка, нарезка свечной резьбы. Соответственно, первым и вторым номером. Последний штрих на этой стороне — это выравнивание поверхности прилегания постели распредвалов.
Виталий раскрепляет головку и посмотрим на обратную сторону. На этой стороне росточник приступает к восстановлению посадочных мест под седло. Этот процесс мы очень часто показывали вам. После расточки фрезой предварительно поправляет плоскость цилиндра. Самое большое снимет, а уже впоследствии я доработаю, как говорится, напильником, а в моем случае шарошкой и дрелью. Стандартно измеряет размеры будущих посадочных мест под седло. Виталий фиксирует результаты в заявке для изготовления седел токарю и передает заявку ему. Все то же самое он делает с заваренными посадочными местами с противоположной стороны. Растачивает за 3-4 прохода, выравнивает поверхность цилиндра. И последнее делает фаску на выходе резьбы свечи из свечного канала. По окончании всего процесса расточек я отправляю головку в контрольную прессовку. Не нарушили мы расточкой герметичность головки. Как видим, здесь все в порядке, я продолжаю с ней работать. Пока головка опрессовывалась, токарь вытащил седла по размерам, и мне нужно их поставить по своим местам. Для этого подбираю оправки и насадки. Грею головку и монтирую седла по своим посадочным местам. В коллекторах осталась лишняя сварка, ее нужно удалить и загладить. Обязательно проконтролирую, сидят ли на своих местах седла. Как всегда, мне в помощь шарошки, дрель и масло. Что ж, отправляю головку в окончательную последнюю прессовку. Вновь, как видим, все в порядке. Дело за малым. Нарезать и восстановить фаску на седлах клапанов. Заряжаю головку в станок и начинаю этим заниматься. На старых седлах правлю фаску, а на новых нарезаю заново. Проверяю качество нарезки фасок, проверяю традиционно легкой притиркой. Если на седле появилась матовая, четкая, без пробелов полоска, как собственно и на фаске клапанов, то все в порядке. Если нет, то, конечно же, корректирую.
Когда все окончено, передаю головку на фрезеровку поверхности ГБЦ. Перед сборкой обмою головку и все запчасти к ней. Данные головки пришли без пеналов, поэтому регулировать стаканчики будет сам клиент. Надеваю сальники клапанов. К слову, вот такие они стояли, уже пластиковые, и отверстие огромное, разъехавшееся. А это новый сальник, как говорится, разница налицо. Расставляю по своим местам клапаны. Не забываю, что здесь малые пружины стоят на выпуске, а большие на впуске. Конечно, это немного нестандартно, и понятное дело, это все из-за системы VVL. Ставлю пружины, накидываю тарелочки, в них вставляю сухарики и засухариваю клапанный механизм. Обстучу торцы ножик клапана. В данном случае работа окончена, а на этом у меня для вас все. Оставляйте комментарии, помогите донатам каналу, ссылки на оказание помощи будут в описании под видео, и безаварийных вам поездок.